Ну что ж, утро доброе, товарищи. 24.04.2026. 7:45. Это я. Уже потихоньку одеваюсь. Ибо сегодня обещает дождь, а пока солнце. Поэтому, видимо, хочется собраться чуть раньше. А может, не хочется. Я еще не определилась. Может, я еще сплю, и мне это снится. Ну вот, насчет ужина мы сделали уже свои выводы. Что-то в холодную погоду на ночь селедку холодную есть не самый хороший вариант. Пока исключаем. А вот сало на завтрак вариант, мне кажется, отличный. Сейчас мы спросим мнение у Иры. Ира? Да. Селедка это жесть. Вот, селедка это жесть, она сказала. А сало это топ. Так что мы будем кофейничать. Вот, дрип-пакет мы не можем заваривать как настоящий дрип-пакет, это не для нас. Мы это не жертвы маркетолога. Короче, мы просто древние люди, которые не умеют ими, видимо, пользоваться. Мы взяли оттуда кофе, насыпали вот сюда в сеточку, у меня здесь сеточка, и завариваем там. Ибо кофе остынет, а толку нам от такого кофе. И плюс мы его смешиваем с обычным растворимым, чтобы давление не прыг-скок, не скакало. Ну а что поделать? Все уже, годы-то не те, не те. Я компьютер я скинула. Ну что ж, место после нас такое же чистое и прекрасное. А мы на выход. Будем крутить педали дальше. Пока Чистополь. Ну вот мы и выехали на дорогу. Ветер крайне сильный. Но есть большой плюс. Он нам больше в спину. Чуть-чуть сбоку, но больше в спину. Против такого ветра было бы ехать. Даже не хочу думать как. Поэтому буду радоваться, что он нам помогает. Ну что ж, стартовали мы примерно в 9:45. Пока выбрались из кустов. Сейчас почти 10. На дорогу вот. А, еще я подкачала заднее колесо. Было как-то 3 атмосферы и прогибалась. Ну, груза много, я еще. Поэтому вот так. Так что покрутили. Ну что ж, вроде дорога поворачивает в благоприятном направлении. То бишь, чтобы ветер не отмораживал мне бочину и плечо, а дул в спинку. И мы сейчас потихонечку догоним Иру. Я решила пока спецобувь снять, пока дождя нету, и надеть утепленные кеды. Они как бы все равно полегче, в них нога дышит, мне комфортнее. А если грянет дождь, я быстро переобуюсь. Да-да-да. Так и будет. Ну а дорога качество сами видите. Латка, заплатка, щель, дырка. Чудесненько прям. А что могу сказать? Эти холмики уже достойные. Не знаю их высоту, но явно не плоскач.
47. А тут у нас еще, смотрите, снег, между прочим. Там дождь. У нас пока сухо, но скоро может и начаться. Вполне себе. Ну что ж, дождик нас немного помотил, дисциплинировал и отпустил пока с Богом дальше без него. Но он там явно поливает. Я была чуть-чуть закупорена, капало все. Я решила припрятаться. Но, в принципе, пока отделались очень легко под дождем. Посмотрим, как будет сегодня дальше. Да, катаем мы по таким приличным холмам сейчас. Вверх-вниз. Скорость у нас сегодня от 7 км в час до 47 км в час. Такой вот разбросище. Забираемся вскипятить последнюю нашу воду в небольшие, как наши любимые места, кустики, немного спрятавшись от ветра. И это место у нас вот. Тю-ду! Мы будем тут по-быстрому. Ну, закипятили последние 300-400 мл воды. Чуть-чуть посидели. Один колпачок термоса выпили. И двигаемся дальше. Нам до магазина 9 километров с закупкой. Вот. До первой предполагаемой ночевки километров 16. Ну и будем смотреть. Поехали сливаться? Ну что, погнали? Ага, крути педаль. Ну вот, поднимаемся на мост через реку Шешма. До сих пор ветрено. И скорость закатывания на мост 10 км в час. Как есть. А здесь как аэротруба. Боковая только. По мосту. Жуть. Въезжаем в Нижнекамский район. Вот так вот. Выезжаем. 1010 рублей. Вот такой набор. А смысл, Супчик. можно суп чечевичный сварить? Вообще. И вот так вот. Ну, вот такой набор. Там картоха. В общем, как-то так. Сумма у нас 324 рубля, 2 сорта. Курочку взяли, все-таки чечевичный суп сделаем, скорее всего. Хлебцы еще темные и сметана. Тос. Чуть-чуть вниз. И чуть больше вверх. По ощущениям раза в 2. Въехать, не знаю, въедали. Мы нагрузились продуктами, водой. Думаю, прогуляться, наверное, пешком. Чё рвать мышцы? Не хочу. А переезжать мы будем речку переезжать. Ачи? Нет. Ачи это ж название населенного пункта. Ачи. Кто мне скажет, кто подскажет, что такое
означает слово ачи. Есть у него значение? Ну, спасибо, знак подъема вверх. А я не заметила. Даже процентность не указали, чтобы не пугать. Ну, правда, я и так боюсь. Мне проценты не нужны, я и так вижу этот ужас своими глазками. А, река Оша. Оша. Ну что ж, мы решили быть с Подлеском, где красивые елочки прикроют нас от трассы. А еще у нас тут под ногами как раз растет сразу еда, можно жить. Это сарковцица. Видите, какая она классная. Чашечка красная, довольно съедобная. Правда, я никогда не ела. Ну вот, выбрали вот такое местечко. Сейчас будем присматривать именно палатку тнуть. Ну что, тут у нас чечевичный суп с курочкой, картошечкой и зеленью. Процесс приготовления смотрите на канале у Искры путешествий. А так, всем приятного аппетита, особенно нам. А вы к холодильнику. Смотрите, товарищи, раз я такая растяпа и забыла брызговик снять с другого велосипеда, я нашла 5-литровую бутылку, вырезала из нее вот такой кусок, проделала отверстие и буду крепить сейчас стяжками. Ибо дождь дело такое, пускай рама будет защищена, а то сильно попадает все-таки туда, куда не надо. Вода да грязь. Ну что, погнали, крути педали, вверх и вниз по горным серпантинам. Ветер в лицо, мечты в кармане, мир распахнулся, едем без плана. Велопутешествие, свобода в каждом обороте.